и как мы вообще делаем ремонт. Сейчас переключу камеру от первого лица и расскажу. Балконная группа у нас. Один балкон был объединен, утеплен, сделана электрика. Электрощит у нас, смотрите, здесь. Это рабочее место, стеллаж с инструментом. Плитка сделана, все укрыто, посмотрите. Посмотрим, что у нас тут снаружи. Все отверстия, все аккуратно сделано. Люк скрытого монтажа. И датчики у нас, электронные передачи показаний.